что ты делаешь? Что-то не похоже, что в тебе проснулся музыкант? Проснулся, Ириш. Проснулся он не во мне, в моем соседе. Каждую ночь будет меня своими репетициями, пытаясь достучаться до его совести. Он говорит, это не я вообще сплю. Вот, решил составить ему компанию. А я вот думаю, что твой сосед просто очень громко храпит, а не разучивает очередную музыкальную партию. Здравствуйте, это программа «Доктор И». И с вами мы, ее ведущие, доктор Ирина Першина. И тромбонист Виктор Логинов. Существует гипотеза, что в древние времена люди при помощи храпа отгоняли от своих пещер диких животных для того, чтобы защитить семью. Но чем же опасен храп и почему мы храпим, об этом сегодня поговорим в нашей программе. Согласно статистике, каждый человек хотя бы раз в жизни храпел, а каждый пятый человек старше 30 лет постоянно храпит во сне. С возрастом проблема усугубляется, и к 65 годам уже каждый второй человек страдает храпом. Большинство людей не придают громкому сну особого значения. Но мало кто знает, что храп – это не просто громкие звуки, которые не дают окружающим уснуть, а настоящая болезнь, которая может привести к ухудшению памяти, импотенции и даже смерти. Сегодня у нас в гостях мама Ольга со своей дочерью Женечкой. Здравствуйте. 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 Привет, Кнопка. Кто же у вас в семье храпун? Папа у нас. Да? Да. Я не понимаю, в чем проблема? Мне кажется, каждый первый, но в лучшем случае каждый второй мужчина, но если не храпит, то хотя бы похрапывает. Действительно, статистика утверждает, что храпят в основном мужчины, причем каждый пятый. Но в норме человек храпеть не должен, потому что для него это не физиологично. Оль, вот как храпит ваш муж? Можете показать? Ну, храпит громко достаточно, да. Стены трясутся? Ну, практически, да. Приходится его толкать, потому что заснуть невозможно. А давно это с ним? Да, давно. То есть вы вот как знакомы, поженились, да, так да. вот он у вас и Да. храпит под боком. А как вот вы с этим справляетесь? Ну, приходится его будить. Толкать. В процессе толкать, да. Делаете? Делаю. Ну и в чем проблема-то, собственно говоря, если вы как бы приспособились к этому и... Но меня стало беспокоить, что дочка уже начала подхрапывать так. Так. Вы, наверное, догадываетесь, что если начинает храпеть ребенок, то значит что-то не в порядке. Давайте, прежде чем мы разберемся со случаем Женечки, мы объясним нашим зрителям, из-за чего же человек храпит. Храп возникает из-за вибрации в результате ослабления мягких структур. Это могут быть, например, увеличенный небный миндальный или увеличенный небный язычок. Также могут быть особенности врожденные, анатомические особенности, такие, например, как сужение глотки. Это тоже может привести к храпу. Также причинами храпа могут быть различные синуситы, воспаление пазух. Причиной храпа может служить искривленная носовая перегородка. И храп может возникать в результате других хронических воспалительных заболеваний носа и ротоглотки. Как вы уже сказали, почувствовали, что с Женей какие-то проблемы. К врачу обратились? Обращались, да. Нам поставили диагноз аденоиды второй степени. Как раз эти вот воспаленные, да? Да. Лечение какое-то назначили? Назначали нам курс капель, который мы в течение месяца вот капали. Ну, улучшение наступило? Да, улучшение наступило. И сказали, чтобы никаких оперативных вмешательств не нужно ждать. Но Женя храпеть не перестала. Нет. Ольга, давайте попробуем все-таки сегодня разобраться, что же происходит с Женечкой. Для этого у нас есть все необходимое. В нашу студию пришел врач-оториноларинголог. Давайте прямо сейчас пройдем к нему, и она нам ответит на все вопросы. Я хочу представить нашего специалиста. Это врач-оториноларинголог, кандидат медицинских наук Татьяна Андреевна Полунина. Здравствуйте. Добрый день. Татьяна Андреевна, вы слышали историю Женечки. Она храпит во сне. 2 года назад ей поставили диагноз аденоиды, но сказали ничего не делать, наблюдать. Что можете сказать по этому поводу? Ну, со временем ребенок, естественно, за 2 года уже вырос. И есть тенденция к тому, что аденоиды со временем проходят инволюцию. То есть могут увеличиться? Могут увеличиться, либо наоборот. Если ребенок не часто болеет, то, соответственно, они наоборот могут уменьшиться. Но если Женя продолжает храпеть, это говорит, скорее всего, о том, что аденоиды никуда не делись. Они, может, даже увеличились.
Ну да, здесь нужно обязательно четко собрать анамнез у мамы. Как часто она болела за эти 2 года, какими заболеваниями, с температурой. Оля, часто болела Женя за последние 2 года? У нас часто достаточно. Особенно в часто? холодное время года у нас вот он, ну, можно сказать, что хронический. То есть раз в месяц, 2 раза в месяц? Да. Также нужно обязательно уточнить, есть ли аллергические реакции у ребенка. Аллергические Нет, реакции есть? аллергических нет. Ни на что, ни Никогда. собак, ни на Нет, кошек, ни на нет, цветение. Никогда никаких Никогда. проявлений не было. Я хотела бы уточнить у вас, вы когда-нибудь сдавали посевы из носоглотки, Нет, ни разу. чтобы получить, какая флора вызывает ваши частые риносинуситы? Нет, Никогда мы не сдавали. не обследовались. Татьяна Андреевна, но сегодня вы сюда принесли специальный прибор, который позволит осмотреть Женю и сказать, что же с ее аденоидами на сегодняшний день. На сегодняшний момент золотым стандартом является это эндоскопическое обследование носоглотки и полости носа для того, чтобы решить, какую степень аденоидов, в каком они состоянии, есть ли там воспаление, либо это явление аллергического обострения. Поэтому сейчас мы можем в студии провести осмотр носоглотки с помощью эндоскопического исследования. Женя мне поможет, правда? Доктор, это исследование проводят не только детям, но и взрослым при подобных проблемах. Правильно? Смотрите, носовая раковина, нижняя, немножко она полипозно изменена. Видно, да, такой пастозный отек. Сейчас мы пойдем по общему носовому ходу. Женечка дышит у нас хорошо, дышит хорошо. Татьяна Андреевна, вот полипозные изменения, это что? Это вот эти вот... Говорит часто ребенок, что болеет. И, может быть, все-таки есть наличие какого-то аллергического компонента. Вот сейчас мы прошли в свод носоглотки. И вот посмотрите, это аденоидная ткань. Так. Вот она немножко воспаленная у нас, имеет стекловидный отек такой. И вот если видно сверху, сейчас я чуть-чуть отойду, она прорастает в полость носа, то есть называется пролоббирует в полость носа. Это вот такое явление и дает храп, посапывание во время сна. То есть, что вы хотите сказать? Надо удалять? Нет, это не однозначно, что нужно удалять. Это есть явление воспалительного процесса. Посмотрите внизу, только маленький просвет, чем может дышать вот ребенок. Да? Вот она глотает, это видно. И есть в лакунках, видите, воспалительный процесс. Сейчас, Женечка, ухожу уже. Это 2-3 степень. Потому что закрыто на 1/2, но чуть больше 1/2. Поэтому здесь требуется консервативный подход лечения, комплексный. Умница. Герой. Герой Ты молодец, какой-то, Женька. большая. То есть удалять не нужно. В данном случае я бы не спешила с удалением. Это не является, степень не является показанием к удалению аденоидов. Ни в коем случае. Здесь должен быть только индивидуальный подход. Иногда приходится оперировать и 1-ю степень, но рост аденоидных вегетаций бывает в сторону слуховых труб. И ребенок страдает рецидивирующими отитами. Тогда для того, чтобы мы не потеряли слуховую функцию у ребенка, тогда мы принимаем решение об удалении даже 1-й степени. Даже 2-ю, 3-ю очень активно мы лечим и получаем хороший результат. Дети уходят от оперативного вмешательства. Тем самым мы не подвергаем лишнему наркозу ребенка. Жень, скажи, пожалуйста, тебе больно было, когда тебя осматривали эндоскопом? Немножко. Немножко неприятно. Но ты большая героиня, можно сказать. Герой. Татьяна Андреевна, а почему вообще появляются аденоиды? Аденоидная ткань имеется у всех детей, как при рождении. Это миндалина, которая существует для иммунного ответа. И поэтому, когда ребенок рождается, если сейчас с наличием таких технологий, как эндоскопия, мы можем новорожденного провести эндоскопические исследования. Единственное, что это уже не жесткая эндоскопия, как здесь имеется, а есть такой мягкий катетер, да? фиброскоп, да, и мы можем посмотреть заднюю стенку глотки, и мы видим уже частички лимфоидной ткани, которые со временем увеличиваются в размерах, если ребенок начинает часто болеть. Татьяна Андреевна, аденоиды нужны каждому человеку и вот ребенку конкретно? Обязательно. Это лимфоидная ткань, это глоточная миндалина, которая придумана природой, и которая придумана не просто так.
Она нужна для того, чтобы формировался правильный иммунный ответ. То есть это часть иммунной системы. Да, это часть иммунной системы, совершенно верно, которую нельзя просто так, без абсолютных показаний удалять. В лечении аденоидов всегда должен быть комплексный подход. Это врач-аллерголог-иммунолог, врач-педиатр, врач-вакцинолог и, конечно же, врач-физиотерапевт. Оль, когда-нибудь вы проходили физиотерапевтическое лечение? С Женей? Да. Женя, а ты вот готова сегодня у нас в студии начать лечиться, чтобы никогда больше не болеть и не не храпеть? храпеть? Мама, готовы? Да. У нас как раз для этого есть все необходимое, и об этом чуть позже, после рекламы. Сегодня у нас в гостях Женя вместе со своей мамой Ольгой. В последнее время Женя стала часто храпеть. В предыдущей части программы вместе с врачом-оториноларингологом мы установили, что возможная причина храпа – это аденоиды. О безоперационных или консервативных методах лечения аденоидов мы продолжаем разговор с Татьяной Андреевной, а также к нам присоединился врач-физиотерапевт Ольга Михайловна Конова. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Какие физиотерапевтические процедуры показаны таким пациентам, как наша маленькая Женечка? Таким пациентам, как Женечка, несомненно, показаны физиотерапевтические процедуры и достаточно в большом объеме. Услышав Женину историю, можно предположить, что, скорее всего, потребуется лазерное лечение, причем с помощью специального эндоназального световода. Но сегодня мы не будем проводить эту процедуру. Прибор для лазерного излучения требует дополнительного обследования, которое Женя должна пройти в условиях специализированного лор-отделения. Лазером облучают именно аденоиды? Если мы используем вот эту специальную насадочку, то мы можем воздействовать непосредственно на аденоидную ткань. А как часто можно это делать? И что происходит? Курсы лазерной терапии можно повторять не чаще, чем через 2-3 месяца. Это могут быть 2-3 курса в год, как правило. И количество процедур для такого возраста, как у Женечки, это 5-6 процедур за курс. Аденоиды уменьшатся потом? При этом мы получаем выраженный противовоспалительный эффект. Мы снимем то воспаление, которое есть у Жени сейчас. Антибактериальным действием обладает этот вид лечения и улучшает микроциркуляцию в окружающих тканях, что также будет способствовать уменьшению аденоидных вегетаций. А еще какие процедуры возможно применить к Жене? Возможно, опять-таки в отделении мы бы применили дополнительно магнитотерапию. При помощи вот такого вот прибора, да? При помощи, например, вот такого приборчика. Магнитотерапия может быть применена при помощи различных аппаратов. Ну вот, например, при помощи этого, у которого есть специальная насадочка, которую можно воздействовать на область проекции аденоидов. И если мы используем магнитное поле, то мы получаем такой эффект, как противоотечное действие. То есть противоотечное действие будет способствовать тому, что аденоиды уменьшатся. Ольга Михайловна, эту процедуру можно проводить чаще? Нет, эта процедура также проводится не чаще, чем раз в 2-3 месяца. Также 2-3 процедуры. То есть это 2-3 курса в год. Доктор, а кто назначает подобные процедуры? Это лазеротерапия и магнитотерапия? Данные процедуры назначает врач-физиотерапевт. То есть после наших заключений все дети приходят на консультацию к врачу-физиотерапевту, и на основании наших заключений расписывается курс лечения физиотерапии. Ольга Михайловна, а сегодня в студии что мы будем делать для Жени? А сегодня в студии мы проведем процедуры, которые обладают тоже очень хорошим и противовоспалительным, и противоотечным действием, но процедуры более мягкие, с меньшей энергетической нагрузкой, у них больше показаний, уменьшено количество противопоказаний, и их даже можно использовать в домашних условиях. Что это будет? Это в первую очередь поляризованный свет. Он по терапевтической эффективности практически такой же, как и лазерное излучение. Извините, а поляризация это что? Какая-то направленность света? Это направленность движения частичек света. То есть точно туда, куда нужно? Точно в определенном направлении. За счет этого и... В нашем случае это аденоиды, если я правильно понимаю. Наш случай это аденоиды. Да. Ну, здесь не именно аденоиды, а та область, на которую мы проводим воздействие.
Итак, Женечка, давай с тобой проведем процедуру. Включаем аппаратик. Надо сказать, что этот вид света, в отличие от лазерного излучения, он не обладает повреждающим действием на кожу, на глаза, то есть не надо специальных защитных средств, очков, То есть ни очки нам не потребуются, да, то есть которые требуются обязательно для процедуры лазерной терапии. Этот вид света, он обладает еще дополнительным уникальным действием, он улучшает настроение. И вот, например, у детишек, которые живут... То есть это концентрированное солнышко. Это концентрированное солнышко, да, с четко определенным потоком частиц света. И он обладает очень хорошим регенераторным действием. То есть он улучшает состояние слизистой оболочки носа, в частности. Он обладает хорошим иммуномодулирующим действием. И длительность процедуры, она достаточно короткая. Вот для Женечки длительность процедуры всего 2 минуты на эту сколько область. нужно пройти таких процедур, чтобы был виден результат? Здесь уже количество процедур чуть больше, чем при лазерном излучении. Это 10-12 процедур. Но По 2 минуты? По 2 минуты. Но, как и для практически всех физиотерапевтических факторов, повторять этот вид терапии желательно не чаще, чем раз в 1,5-2 месяца. Но можно проводить этот вид терапии и с профилактической целью. Жень, тебе как? Не горячо? Нет. Тепло? Давай, Жень. Что поднимем. чувствуешь? Расскажи. Как будто солнышко. Жень, настроение улучшается? Чувствую, как будто, говорит, солнышко. Как будто солнышко светит. Ну, сейчас у нас вот раздался звуковой сигнал. Достаточно. Это значит, что прошло 2 минутки, и Женя у нас получила полноценную процедуру данным видом терапии. Через какое-то время ее лучше бы повторить. Конечно, курс состоит из 10 процедур, и желательно или в домашних условиях, или в условиях поликлиники этот вид терапии повторить. Так, а это что? А эта процедурка, она сходна с процедурой в солевой пещере. То есть если солевая пещера – это достаточно редкая процедура, которую мы можем использовать только в определенных учреждениях, а вот этот аппаратик, он есть практически во всех поликлиниках. Что вы сыпете и сейчас туда? можно использовать и в домашних условиях. Я сыплю туда обычную соль, Поваренная? нулевого помола. Ни в коем случае не крупную? экстра, не иодированная. Нулевого помола соль. Высыпается мензурочка соли. А она будет как-то разогреваться, да, наверное? Нет, она не будет разогреваться, она будет там молоться определенным образом до частиц очень мелких, которые размер частиц 2 микрона. Такие частицы, они попадают как раз и в синусы, они обволакивают аденоиды и способствуют тому, что они сокращаются. Ольга Михайловна, поправьте меня, если я ошибусь, но все эти процедуры на самом деле, они замещают нам полноценный морской отдых и солнце, и морской воздух, содержащий соль. Правильно? Да, вы абсолютно правы, что эти процедуры, они замещают и солнце, и климат морского побережья. И мы же знаем, что у нас на морском побережье в условиях солнца мы можем получить и профилактический, и лечебный эффект. В зависимости от тех дозировок, тех параметров, которые мы задали, мы тоже в этой ситуации можем получить либо терапию, либо профилактику обострения, возникновения аденоидитов, то есть воспаления имеющихся аденоидов. Так, Жень, садись у нас ровненько. Сколько должна длиться подобная процедура? Процедура длится от 5 до 10 минут. То есть От для 5 до Жени 10 обычно 5. И курс какой? Курс 10-12 процедур. Скажите, а взрослым такие процедуры помогут уменьшить количество храпа? Ну, если у нас храп связан с аденоидами, отеком, да. ну, аденоиды во взрослом возрасте, я думаю, встречаются достаточно редко, но если это связано с неким отеком или воспалением, то, конечно, эти процедуры будут полезны для взрослых. Сколько нужно лечиться Жене подобным образом, чтобы не было частых обострений? Обычно такие процедуры мы проводим 2 раза в год. И это позволит ей практически не болеть в течение года. Такое лечение достаточно, но нужно не забывать о различных методах профилактики.
Спасибо вам большое. Как раз об этом мы поговорим чуть позже. Спасибо вам, Ольга Спасибо. Михайловна, за вашу работу. Ольга, огромное спасибо, что пришли. Я желаю вам скорейшего выздоровления. Женька, а тебе лечиться и не храпеть. Сегодня мы много говорили о методах лечения аденоидов. Пришло время рассказать о профилактике. К нашему разговору присоединилась врач, оториноларинголог Александра Леонидовна Гусева. А Здравствуйте. также еще одна семья. Это папа Антон и дочка Верочка. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Александра Леонидовна, а как связаны аденоидиты и такие распространенные сезонные заболевания, как грипп и ОРВИ? Вирусы гриппа и ОРВИ начинают свой путь в организм через слизистую носоглотки. Именно там у них происходит первичная репликация. А в носоглотке То есть размножение? Да, размножение. А в носоглотке на своде находится глоточная миндалина, или аденоидные вегетации, или, попроще говоря, аденоиды. На фоне воспаления аденоиды увеличиваются, покрываются слизью. Это еще больше способствует развитию на них вирусов, а также бактериальной инсеминации. Получается замкнутый круг. Чаще ОРВИ, больше аденоидные вегетации. Чем еще опасен аденоидит? Ну, аденоидит имеет массу осложнений, хотя с виду он, в общем-то, ничего страшного, всего лишь насморк. Ребенок, когда степень гипертрофии аденоидов уже 3-я, перестает дышать. То есть, когда они носом. большие Когда уже, они да? становятся большими, да. И начинает держать приоткрытым рот. Приоткрытый рот – это неправильный прикус. В будущем будет лечиться у ортодонта. Кроме того, аденоидные вегетации ведут к неправильному дыханию. Вздох очень поверхностный, и оксигенация крови в легких снижается. Ребенок начинает плохо учиться. Получает меньше невнимательный, кислорода. Получает меньше кислорода. Становится более вялым. Вялым, сонливым, получает троечки по всем предметам. Родители нанимают репетиторов, а вся проблема в аденоидах. Я вот думаю, не только мне, но вот и Антону интересно, как можно помочь ребенку и не допустить этих ужасных последствий. Ну, конечно, ждать 3-й степени гипертрофии аденоидов не стоит. Нужно начинать промывать нос раньше, когда только начинается ОРВИ или грипп. Это очень просто. При помощи промывания мы удаляем эту самую слизь, вирусы, бактерии, аденоидная ткань очищается. Растворы, как правило, содержат иммуностимулирующий эффект, бактериостатический, и не происходит дальнейшего увеличения аденоидов. Иногда бывает достаточно простого промывания носа, чтобы прекратить аденоидит. Скажите, доктор, а эта процедура должна проводиться под контролем врача? Существуют различные специальные устройства, которые именно предназначены для промывания носа дома. К ним прикладываются смеси, которые разбавляются в домашних условиях обычной кипяченой водой, и можно непосредственно сразу их использовать. А сможет ли ребенок сам промыть себе нос? Для начала стоит показать ребенку, как это делать, и он должен сделать это сначала под контролем взрослых. А потом, конечно, может делать это легко и просто сам. Ребенок, ты готов промыть нос? Да. Ну что, Антон, давайте попробуем вместе с этим разобраться. Давайте. Открываем. Так, а в коробке, значит, у нас как раз эти смеси. И вот такое вот устройство. Что пишут? Начинаем с того, что аккуратно открываем пакетик со средством Dolphin. Состав этого средства натуральный, содержит различные растительные компоненты. Он оказывает антисептическое, антибактериальное действие, а также иммуностимулирующее. Итак, мы открываем приспособление, засыпаем туда средства. Засыпали. Что дальше? Затем мы наливаем в эту емкость 120 мл теплой кипяченой воды. Взболтали. Хорошо, взболтали. Итак, Вера, бери устройство, прикладывай к одной ноздре, так, приоткрывая рот и плавно нажимай на устройство. Правильно. Жидкость Молодец. течет с другой половины носа, омывает одну половину аденоидной вегетации и вытекает, удаляя бактерии, слизь, вирусы. Вер, как, не страшно? Нет. Сама сможешь сделать? Повтори, вот то же самое повтори, только с другой ноздрёй сама. И с другой стороны точно так же. И также промывают все те структуры носа, о которых вы сказали. Да, абсолютно все. Это полное объемное промывание полости носа. И действительно совсем просто делается. Для промывания детских носиков. Александра Леонидовна, спасибо вам большое. Спасибо огромное. Антон, Верочка, я хочу вам сделать подарок, этот набор, для того, чтобы весь год ты оставалась здоровой. И папа тоже не болел. Огромное спасибо.
Заболевание легче предупредить, чем лечить его, поэтому следите за своим здоровьем и здоровьем своих детей. И обращайте внимание даже на самые незначительные отклонения от нормы. Это была программа «Доктор И». Смотрите нас по будням на канале ТВ-центр. Не болейте. Увидимся. Я хочу показать, какая кровь у диабетиков. Если мы говорим про уровень глюкозы натощак, то, конечно, он должен быть меньше, чем 5,6. С чесночком. Да, ой, ароматный. Да. Туда Без его. сожалений. Каждый зуб нанизывается, как бусинка на одну нить. Точно.